осенняя обняла простор прозрачным взором, вспоминает поле дни весенние, стройных стебельков ковер зеленый, тучи грозовые, дождик ласковый, жаркий полдень и ночные росы, и земля вздыхает. Не напрасно ли дожидались осени колосья? Но колосья, золотом налитые, до земли склонились сиротливо, Нива ждет, стоит, людьми забытая, ждет с надеждой, долго, терпеливо. Нет жнецов, и в тщетном ожидании сколько укоризненной печали. В каждом колоске одно желание, чтобы зерна мягким хлебом стали. Полоса не сжатая, полосонька, мне другое грусть твоя напомнила. Есть поля, как золотые россыпи, зрелыми колосьями наполнены. Глазом не окинуть необъятную ширину полей, и сердце сжалось. Вдруг стали снова мне Христа слова понятными. Жатвы много, делателей мало. Посмотри, и нивы благодатные ты увидишь среди самых близких. Обойденной полосой не сжатою до земли склоненных низко-низко. Как они томятся одиночеством, как согнул их плечи грех. Груз греховный среди шума тишины им очень хочется, и рассвета после ночи темной. Хочется неприходящих радостей, после бурь земных успокоения, после слез потоков счастья сладостных, всех печалей и тревог забвения. Но, увы, не сбыться их мечтаниям, если жизнь пройдет вдали от Господа. А в тебе живет ли сострадание к тем, кто гибнет? Внем ли? Жатвы много. Все ли сделал ты для их спасения? Не прошел ли равнодушным взглядом мимо тех, кто слово примирения мог услышать, быв с тобою рядом? Труд огромный, но убрать не сжатое время есть еще. И ты сегодня людям покажи Христа распятого. Расскажи им о любви Господней. Не оставь ни колоска, ни пажити. Близких приведи к Христу с собою. И тогда, придя в обитель, скажешь ты: вот мой дом, и я перед тобою. Наклонись над спелыми колосьями, уж давно настало время жатвы, ждут тебя те золотые россыпи. Поспеши, ведь близок час закатный. Аминь.